В Широкино периодически происходят боестолкновения. Позиции обеих сторон перемешаны. Об этом сообщил зампредседателя специальной мониторинговой миссии ОБСЕ Александр Хуг. По словам эксперта, поселение находится между противоборствующими сторонами. Позиции постоянно меняются. Ни одна из сторон не контролирует населенный пункт на 100%. Такие выводы эксперты сделали после осмотра части территории. По информации штаба АТО, за последние сутки боевики вели огонь не только в районе Широкина. Интенсивным обстрелом подверглись украинские позиции в районе Авдеевки, Песков, Опытного, а также в районе Павлополя и Гнутова на Донеччине. Вместе с тем противник значительно активизировал воздушную разведку, информируют в штабе АТО. 10 апреля в Славянске прошло первое построение силовых структур, которые заступают на охрану общественного порядка. По словам городского главы Олега Зонтова, построение станет регулярным и будет проводиться каждую пятницу на охорону громадского порядку кроком руш. Министр образования и науки Украины Сергей Квит рассказал о нововведении для абитуриентов, поступающих в вузы и о волонтерском проекте «Летняя школа английского языка». Среди новшеств в вузах – двухуровневая система тестов для поступления – Так, якщо человек вступає не на математичну спеціальність, то для нього уровень тесту по математике буде ниже, ніж для абітурієнта, який йде вчитися на инженера. Що касается иностранных языков, то по словам міністра, їх зучення мало стати тенденціях в школах. В цьому році наше міністерство організовує такий загальнонаціональний волонтерський проєкт Літня школа англійської мови. Це буде від двох до трьох тижнів. Ми хочемо охопити всі наші школи, якщо вдасться. І ми збираємо зараз волонтерів. Волонтерами у нас виступають іноземці, виступають викладачі університетів, вчителі шкіл, хороші студенти, які розмовляють по-англійськи. Це випускники недавніх університетів. Ми їх закликаємо підтримати ті, ті школи в тих містах і селах, звідки вони родом. І ми кажемо, що це може бути не лише англійська мова, це може бути різні іноземні мови. Повинна в нас бути мода на вивчення іноземної мови в Україні. 10 апреля в Славянске стартовал совместный гуманитарный проект евангелийских церквей и местных властей. Переселенцам из зоны АТО и нуждающимся выдадут продуктовые наборы и радиоприемники. В перспективе – открытие социальной аптеки. По словам заместителя городского головы Славянска, этот проект позволяет возвестить то, что не в состоянии компенсировать органы местной власти и государства. Мы, жители из города Славянска, ну, пострадали наше жилье. Инвалиды болеем, вы, откуда вы приехали? Я с Енакиева. А почему вы вынуждены были уехать? Что у вас там осталось? Остался дом, но ждем, может быть, все будет поломано. Может нет, но надеемся, все, все будет цело. А здесь у вас хватает средств на существование? Детских нет еще. Мало чего. А что там у вас в снежном происходило? Почему вы вынуждены были уехать оттуда? Ну, во-первых, я не переводила пенсии никуда. Я ожидала, чтобы пенсию давать на месте. Работы как таковой нет. И без денежья, у меня дочка здесь живет. И вот это они меня позвали, я приехала от 2 числа сюда, в Саланск. Именно вот безденежья я приехала. Ну, там пока не стреляют пока. А вот именно, что нет денег. Продукты подорожали очень сильно. И я приехала сюда здесь оформила, переоформила все. Возле села Майдан Славянского района сотрудники СБУ и милиционеры задержали людей, которые выкапывали и резали трубы системы орошения. Как сообщил корреспонденту ОТВД заместитель начальника Славянского межрайонного управления водного хозяйства, это уже не первый такой случай. Предыдущие копатели нанесли ущерб государству более чем на 40 тысяч гривен. Нынешний размер ущерба подсчитывают. По словам пресс-офицера милиции Марии Тюриной, следствие продолжается. Заказчика еще предстоит найти. Для троллейбусов и трамваев в оккупированном Донецке напечатали билеты с указанной в российских рублях стоимостью проезда. Фото с нововведением было опубликовано в социальных сетях. Напомним, с 25 марта власти незаконной организации ДНР объявили о начале функционирования мультивалютной системы. В обороте российские рубли, доллары, евро и гривны. Магазины оповещают о том, что рассчитаться можно и в рублях, и в гривнах.